Давай, говори. Щучинск. Щучинск. Почему ты говоришь Щучинск? Щучинск. Никск. А Нажать. как? She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a note. Ну сейчас в отличном настроении. Классный день прошел вообще. Все такие энергичные. Вообще не ругались сегодня. Все в гармонии. Все очень хорошо. Вы видите? О, котеночек. Все, мы садимся наконец-то в самолет спустя день в дороге, в аэропорту, вот. Это жестко, это не для новичков. Да, это не для неподготовленных. Так, мы уже переоделись. Нам сказали временно переодеться в туалете, пока у нас нет заселения. Вот. Мы сейчас гуляем по территории отеля и хотим пойти на пляж, потому что очень жарко. Но здесь очень красиво, просто посмотрите, как здесь красиво. В общем, очень такой эстетичный фитнес-центр, игровая зона, там дальше вон ресторан. Это вот сам отель наш. Здесь просто нереально красивый пляж. Посмотрите. Такой чистый. Красиво. У нас был только что первый заход в воду. Вот, нам очень понравилось. Море такое классное. Волны такие большие. Что сейчас скажешь? Тут еще горы, и это очень красиво. Алим сейчас будет делать нам с Алимом будет делать массаж ног. Он в шоке, что он моет ноги. Алим говорит, что мы как в рекламе Баунти, либо же как на Мальдивах. Так красиво, смотрите. Я услышала, что если пишешь, что у тебя типа медовый месяц, тебе вот такие ништячки, типа фрукты, номер, вот это вот все. Вот, и прокатило. Ну ладно, когда-нибудь мы все равно поженимся, поэтому мы просто ранее сделаем. А там у нас умный туалет. Вот такой вот японский. Мы только заехали буквально вот недавно, пару часов назад, но мы уже в таком восторге от Дананга, от сервиса. Больше всего нас поразил сервис, потому что здесь очень все гостеприимные, приветливые, улыбчивые. Все вот так вот кланяются и говорят «син-чао». Это значит «здравствуйте». Вот, и всем, просто буквально весь персонал тебя приветствует. Это очень круто, это очень приятно, и они все такие отзывчивые, все стараются помочь и максимально понятно, досконально объяснить, что нужно делать. Вот. Всем привет. Мы поспали 2 часа, даже чуть больше. Уже солнце село, закат мы пропустили сегодня. И я ем очень вкусную, очень сладкую питахаю, или как это называется, драконий фрукт. Она такая сладкая здесь. У нас она такая безвкусненькая немножко. По плану мы сейчас должны поехать на рынок. На большой ночной рынок. Там прикупить, что нужно. Первую необходимость какую-то.
и зайти в разные магазинчики, просто посмотреть вообще что да как. Чуть-чуть поисследовать город. Итак, вот такой вот у меня final look на сегодня. В таких коричневых оттенках. Вот, I like it. Мне кажется, что стильненько получилось. Это наш уставший бизнесмен Аль-Мухан. Немножко Италия, у него стайл. Вот, только, пожалуйста, эту сумку так не бери. Вообще, это наш первый совместный трип за границу. И чуть сложно ужиться вместе. Чуть мы темпами жизни чуть не совпадаем. Немножко, конечно, потрёпанные, но мы старались. Если вы хотите примерно понимать температуру, то это как будто бы ты сидишь в сауне 24/7. Вот. Так себя ощущаешь. То есть мало воздуха, очень влажно, душно. Мы приехали в Лотте Март. Мы сюда приехали, потому что хочу купить себе косметику. Что это за конкрет? Школьник. Ты школота еще. Колота, да. Не дорос. Ну да. Какие вот здесь интересные кроксы. Очень много корейской кухни здесь, и, в принципе, корейцев здесь тоже много. Я пришла сюда за корейской именно косметикой, вот, но тут свои какие-то бренды, и я не знаю. Тут есть наши, типа Head and Shoulders, которые мы привыкли видеть у себя дома, Pantene, но ничего корейского я здесь не вижу. Смотрите, я нашла такую маску Fino, точнее, кондиционер. Он стоит очень недорого. Вот, я думаю взять его. Это такая маска популярная, японская вроде. Мы, в общем, здесь пробуем разный кофе. Нам дают на пробу вот такие вот. Мы думаем, нам брать или не брать домой. Потому что хотим не ошибиться с выбором, взять самый вкусный кофе. Кофе реально классный. Я такой не пробовала Костаная. Я тоже. Костаная такого нету. Да, вот прям, Даже знаете, тоже нету. это прям другой уровень, как будто открылся кофейного мира. Хотя мы попробовали такие самые жайские, мне кажется, мы попробовали самые дешевые. Сейчас мы еще попробуем типа подороже. Мы попробовали какие-то дорогие. В общем, в целом нам очень нравится здесь. Мне нравятся очень вьетнамцы, типа они такие дружелюбные. Да, очень вежливые. Такие люди, очень. Вот. Туда, лям в этот ресторан. Мы тут шутим и говорим лям туда, лям сюда. Здесь уже идёшь. Мы сейчас попросили местного дяденьку нас сфоткать. Он такой смешной, он говорил, 3, что-то, сколько? $3. One photo, $100. Так, Донг. Донг? Донг. Атмосферненько прям. Ну, воняет, конечно, немножко. Я не знаю. Мне всегда всем воняет не дома. В целом здесь довольно чисто, здесь прикольно, и в центре очень атмосферно. Вот в центре это именно то, какой мы видим Дананг, там в ТикТоке, в Инстаграме, в соцсетях. Вот. А чуть-чуть дальше от центра уже немножко не вайб немножко, но думаю, там тоже есть хорошее заведение, если поискать. Здесь вот очень много вот таких вот уличных забегаловок. Но очень многие местные именно здесь питаются. Ну, прикольно. Вайб. Здесь, конечно, чуть-чуть тяжеловато ходить. Ну, во-первых, очень душно. Во-вторых, тебя здесь никто не пропустит. То есть ты должен сам регулировать свое движение и движение байков. Мы, в общем, вот здесь вот. Мы на Коачелле. Вау, вот здесь уже можно поесть, мне кажется, что-то. Здесь очень жарко, потому что здесь все во фритюре готовится. Мы взяли вот такой strawberry айскрим и ждем наш манго смузи. Вот, хотим охладиться, потому что очень жарко. В общем, у нас сейчас был полный культурный шок, потому что
Мы стояли, ждали наше манго-смузи, и мужик, который там работал, он начал просто поливать женщину, его коллегу, арбузным каким-то соком. Это было не смешно, не весело, это было агрессивно, типа, брызги летели повсюду, и на меня все попало. Потому что я сегодня в темном, не в белом пришла сегодня я. Вот, потому что это было жестко, мы чуть-чуть испугались. Было очень страшно. Нормально. Вот. Прикольно, конечно, необычненько. Вы знаете, он такой на самом деле брезгливый, он даже вкусная, мы там заходим в ресторан, он там все протирает сам. А тут он готов есть уличную еду. Я в шоке вообще. Не, если нормально, лишний, да, я ем. Да я шаурму уже ел вкусная. Мы пришли в заведение Look Like. Да, у него есть мишленовская звезда. Это очень эстетично. Будем сейчас здесь пробовать кокосовое кофе. Это прям дробленый лед. Поэтому это прям освежает. Круто. Потому что очень душно. Пробуем манго-смузи. Первый наш манго-смузи в Дананге. Как будто бы молока много добавили. Но неплохо. Пробуем супчик такой вот с говядиной. Вкусно. Реально вкусно. Этот суп, он очень наваристый. Такой прям густой бульон у него и очень насыщенный. В общем, нам пока что понравилось. Есть еще второй супчик, он более такой овощной. Боже, вот этот супик с рыбкой мне очень понравился. Он прям такой яркий на вкус. Очень вкусно просто. Это такой вот городочек, очень аутентичный. Тут везде эти фонарики, так красиво. Вот, и сейчас мы смотрим сувениры, чтобы купить домой что-нибудь. Вот, эти магнитики здесь красивые, очень необычные магнитики, не такие стандартные, а вот именно что-то очень красиво выглядящее. Посмотрите, сколько разных сувенирчиков. В принципе, недорого, 115 тысяч всего лишь. Такая. Можно взять что-нибудь. Взяли вот таких вот милых капибар в шляпках для Дарюшки и Женёки. Заторговались на такой веер, потому что очень жарко. Будем сейчас им махать. Thank you, goodbye. Goodbye. Такой вот, ну, красивый веер. Смотрите, какой-то храм здесь. Интересно. Мы пришли в местную кофейню Дуду. Ждем наш кофе и еще взяли перекусить всякие сэндвичи. Смотрите, как здесь красиво, прикольно очень. Вроде бы здесь много людей, много хороших отзывов, поэтому надеемся, что место хорошее. В общем, заметили такую закономерность, что когда мы в тех шапках, нас никто почему-то всерьез не воспринимает, но, видимо, выглядим как тем, кем мы не являемся, туристами, которые впервые здесь, вот. И нас что-то не очень здесь радует как-то не здороваются с нами толком, вот, не знаю. Та-дам! Вот наш заказ. Как обычно, кокосовое кофе. Я не знаю, как я буду в Костанае без кокосового кофе.
Я потому что в Костанае даже специально езжу в Кикиви, чтобы взять кокосовую воду там. А здесь появился новый такой фетиш. И эг-кофе яичное. Мы будем сегодня впервые пробовать. Вот. Почему-то печеньку откусную тебе дали. Специально откусил, наверное. Это как сладкий омлетик, типа яичный пудинг. Представляете? Никогда не думала, что мне понравится эг-кофе. Омлетик в кофейне, да? Угу. Чуть-чуть такая нотка яйца. Я прям как будто белок проглотила. Да. Ну вот это по мне больше. Ну, это прикольно, стоит попробовать, мне кажется. В общем, мне сказали сделать обзор на еду, которую мы заказали. Мы заказали яйцо на хлебе, я так понимаю. Какой-то из них мексиканский. Мне кажется, это вот с бобами. Так все это красиво выглядит. Очень много разной здесь одежды. Очень много всяких магазинов. Два набора возьмем? Ну, 2 по 3, я думаю, можешь взять. 2 по 3. Каждый этот родственникам, чтобы раздать. Боже, на сейчас напала эта бабушка. Она хотела нам продать очень сильно эти магниты, но она очень завысила цену, и мы просто бежали от нее, она впихала, она такая еще руки не убирает назад, да, типа, чтобы мы не... Да. О боже, это было жестко очень. О боже, короче, это было ужасно. А сейчас опять эту бабку мы встретили, и она бежала за нами. Она бежала за нами, представляете? Это вообще очень страшно, я больше ничего не хочу. Короче, ребят, если вы когда-нибудь будете в Хойяне, будьте готовы жестко торговаться. Будьте готовы к тому, что вам придется здесь бороться немножко с продавцами. Не повторяйте моих ошибок и не будьте милыми, такими кьюти. Я всем улыбаюсь тут еще. Все думают, меня могут уломать, что я добрая. Ну, блин, вы меня, наоборот, испугаете, продавцы, если вы будете на меня давить. Я еще такая вначале говорю Алю, блин, эта бабушка такая добрая, жалко ее, давай купим у нее. Потом она стала нашим главным страхом. Нереально много здесь туристов. Красиво, конечно, атмосферненько, но уже устаешь от такого, не знаю, шума. Много всего разноцветного, яркого, уже просто мозг не понимает, что происходит. Ну, смотри, какие у меня длинные пальцы, ужас просто. У меня как 2 пальца нормального человека. Всем привет! Сегодня 3-й день. Так вот я выгляжу. Так выглядит Алинка. Смотрите, я подарила ему такую футболку на наши полгода отношений. Это я все сама вручную рисовала. Делала такую печать. Теперь он очень модный самый. И мы сегодня идем на экскурсию по городу Дананг. Вот. Такую обзорную экскурсию. Поехали с нами. Итак, мы поднимаемся на Marble Mountains, вот, на мраморные горы. У нас здесь такие очень здесь неудобные, такие скалистые ступеньки. Они еще такие огромные. И у нас, по идее, 100 ступенек, которые мы должны пройти. Но, конечно, красиво. Вот такие примерно ступеньки. Чуть более неровные.
can see 4 more mountains nearby here. У нас последний заход вниз. Мы вот столько там прошли, с той горы по лестнице. Это было жестко. Все, моя рука мокрая вся. В мире еще столько красивых мест, Да. в которых мы не ругались. Какое красивое место, чтобы поругаться. Мы пришли в кофейный дом. Будем сейчас оценивать кофе и чай. Нам дали даже такие планочки. Или сахар добавлять. Мы вчерашний, получается, не... Вот такой здесь кофе. Это кули. Это традиционное такое более вьетнамское кофе. По-моему, его не завозят в другие страны, как нам объяснили. Мы сейчас покупаем 300 грамм. Еще попросили, чтобы нам перемололи. Сейчас, я думаю, согласитесь, еда туда. Приехали пообедать в заведение под названием Галина. Здесь вьетнамцы готовят блюдо, кухню, похожую на нашу СНГшную. Такой вот у нас обед. Паста, суп и вот какая-то курица с салатом. Сказали, что под этим деревом Будда достиг просвещения своего. Ну, не конкретно под этим, а вот под примерно таким же, этого же вида дерева было. Вот. Честно, очень устала. У меня еще болит живот весь день. И я думаю, мы сейчас походим буквально минут 10-15 по этому обезьяньему острову. Тут есть обезьянки. И не прям так они в свободном доступе. Они там прячутся за деревьями всякими. Вот, так что на людей вроде не нападают. Вроде спокойно в этом плане. Итак, мы уже в отеле, отдыхаем, смотрим Бриджертона, вообще очень устали. Потом попозже расскажу про нюансы экскурсии. Вот. Сейчас мы впервые будем пробовать фо. Это такой национальный супчик. Очень популярная еда в Дананге. Очень многие туристы и местные любят этот супчик. Тут просто лапша, бульон и вот мясо. Сейчас поймем, чем он так популярен. Офигенно. Я хочу, чтобы ко мне обращались на вы. Всем доброе утро. Мы сейчас идем на завтрак. Хочешь? Вот так вот выглядит главный ресторан, где у нас завтраки на базе шведского стола. Вот. Здесь очень много корейской кухни, десерты. Сначала. Еще тут очень много свинины во Вьетнаме. Вот, и курицы. Я не вижу здесь говядины, вот на завтраке точно. Вот что я сегодня завтракаю, и захотелось очень сильно панкейков. Алим всегда берет токбоки, кимпап, короче, как настоящий кореец, я его уже приучила так кушать. Из всего изобилия еды он берет самую корейскую еду, которую можно взять. Решили после завтрака прогуляться на пляж, ножки немножко помочить. И потом сегодня я иду на йогу в отеле, она бесплатная. Мне очень интересно, на самом деле, как это все там проходит. Я, в общем-то, вернулась с йоги, и мне очень понравилось. Я думаю, вы видели, как там меня мяли. Но мне понравилось, круто было. А он вернулся с тренажерного зала. Так Меня что никто не мял. Мы в спорте.
спортики. Мы сейчас приехали в Данамик, в центр города. Идем, прогуливаемся по улочкам, смотрим сувениры. И будем скоро кушать очень вкусный, прикольный. Надеюсь, вкусный, не знаю. Мне кажется, что он очень вкусный. Десерт корейский. Вот, я думаю, что многие из вас его знают. И сегодня мы узнаем, стоит ли он того. Вот. Я хотела попробовать этот десерт, наверное, всю жизнь свою, сознательную. Мне все нравится. Очень вежливый персонал. Хуян, правда, очень густо населенный, но для меня это не прям большая проблема. Для Айланы, да. А так мне вообще все очень нравится. Море классное прям. Что тебе еще нравится? Ты нравишься. Да, это я ему сказала, так сказать. Эй. Эта идея мне впервые пришла, чем ты когда начал мне показывать. Ты должен был вначале так сказать сразу. Не, да. Ну ладно, я извиняюсь. Посмотрите, сколько здесь балеток. Просто невероятное количество. Это мой рай, потому что я искала балетки очень долго. У нас в городе хорошие. Я думаю, что сейчас здесь что-нибудь возьмем. Вот. И тут еще фан-факт. Тут везде играет музыка кей-поп. Во всех магазинах. Мы взяли балеточки мне и босоножечки. Очень красивые. Я мерила, наверное, полчаса где-то мы здесь все мерили. Вот. Но это стоило того. Мы на 12 тысяч взяли мне 2 пары обуви. Вот. Считаю, что это очень хорошая цена для такой обуви, наверное. Зашли в аптеку, взяли домой звездочку. Тут, короче, дуриан, и он прям воняет. Потому что он в кожуре. Ой, ё-моё, как воняет, да. Тут есть тирамису дуриан, всякие, в общем, вкусняшки с дурианом. Мы зашли прям в рай для тех, кто любит дуриан. Вот. Мы брали в Дубае уже такой почищенный чистый дурианчик в магазине. Вот. Нам здесь дали вот такой, мне кажется, что он не очень. Он потому что пахнет луковыми чипсами. Да, кстати. Ну попробуй. Но он что-то такой сладости тоже отдает. Ну ладно, попробуем. Ой. Надеюсь, нас не лоханули на протухший дурианчик. Да. Ой, бывает, как кашка. Ну кусай. Вот так не есть? Да. О, какой вонючий. Как будто бы протухший лук. Не знаю, мы нормально ели. Как Да, жвачка был на вкус. Кусай. Только просто кусать не хотел. Да, просто кусай и жуй. Ё-моё, может я не то ем? Ты то ешь. Воняет. Ну это какой-то true дуриан, про который все говорят, что он ужасно противный, типа мерзкий. Я не хочу это есть. Ну на вкус как протухший лук. Мы пришли в какую-то Korean style фотобудку. Это очень прикольно. В общем, почти во всех вьетнамских кафешках такой специфический запах, и он мне напоминает запах, отходов каких-то, вот. Я не знаю, что это как вот, знаете,
ну, тушеная, испорченная трава какая-то или овощи, вот что-то такое вот прям. И вот в 60% случаев всегда вот такой вот запах, и меня отталкивает это кушать что-либо. Я не могу потом после такого запаха есть, короче. Мне нужно, чтобы я захожу в заведение и пахнет вкусной, свежей едой. Тогда мне будет настроение покушать. Вот. И мы заказали вот эту рыбу, короче, рис. В рисе была какая-то нитка, я очень не хочу теперь кушать. Рыба слишком для меня пахнет рыбой именно. Я не люблю такое, когда так пахнет сильно рыбой. Вот. Короче, мне тяжело здесь питаться чуть-чуть. Я скучаю чуть-чуть в этом плане по нашим местным заведениям. Вкусно? Ну что, да. Но я заметил, что у вьетнамцев, короче, их национальная еда, она плюс-минус по вкусу одинаковая, потому что они соус один и тот же добавляют всегда. Ананасовый какой-то, остро-ананасовый с какими-то травами. Вот. Уже стемнело. Мы идем вот сюда вот. Долгожданный. Да, мы ждем уже весь день, пока мы попробуем бинсу. Это такое кафе с мороженым. Здесь очень много джелаты разных. И, собственно, то, зачем мы пришли, это бинсу. Вот так это выглядит, такой корейский десерт. Юный бизнесмен. О, thank you. Такое очень чистенькое, эстетичное заведение, поэтому если будете в Дананге, можете сюда прийти пофоткаться, думаю. Очень прикольно выглядит все. Собственно, то, зачем мы пришли. Это очень круто выглядит. Я надеюсь, что это также вкусно. Мы уже попробовали матчу. Я попробовала матчу. Это матча, получается, с кокосовым джелато. И это нереально вкусно. Это прям очень качественная матча, во-первых. Во-вторых, с кокосовым таким четким, ярким вкусом. Это очень вкусно. Пока что это самый вкусный напиток, который мы пробовали здесь, мне кажется. Да, это правда. Мороженое внутри манго. Пробуем. Вкусно. Это, в общем, стружка из-за льда. Она похожа на снег. Не, это вкусно. Я ожидал, что стружка будет немножко другая. Здесь она прям очень такая тоненькая, да? Давай. Вроде получилось. Нютяк. Пойдет. Неплохо, ты учил это час в машине. Сори за такую неэстетику, конечно, но хотела показать, как выглядит самая адекватная чистая уборная, которую я видела. Вот примерно так. Это вот прям люкс здесь. Мы приехали, по-моему, на самый популярный пляж Дананга. Тут вот весь движ. Фотка мне одну статику. Ага. И итак, у нас сегодня 5-й день. И мы сегодня едем на экскурсию на Бана Хиллз. Конечно, хочется увидеть этот мост, безусловно, но надеюсь, это стоит того. Такой вот умещенный лучок. И мы идем завтракать очень в спешке. На самом деле, очень похожи в предпочтениях в еде с Алимом. Не знаю, как так получилось. Как будто бы в начале отношений мы не особо были сочетаемы в этом плане. А вот сейчас мы уже кушаем как один человек.
танцевали вот здесь, вот это было очень весело, она прям считывает твои движения, прикиньте, это очень круто. Здесь разные игры бесплатные, очень прикольно. Пойдем? Короче, мы тут с Жанчиком обсуждаем, что мы как будто попали в Ближертон, это всякие замки, колонны, все такое, как будто бы 19 века. Мы сейчас идем на вот этот аттракцион. Ну как аттракцион? Просто сидишь на месте и там всякие 3D штучки. Такой вот у нас обед в кавказском, насколько мы поняли, заведении. Мы не знаем точно, там вроде бы не вьетнамцы точно готовят. Вот. И думаю, надеюсь, что это будет очень вкусно, потому что мы уже много дней не ели хорошего мяса. И это, если что, нам в подарок дали. Ой, вы бы знали, как хорошо после хорошей еды вообще. Я давно этого не ощущала. Ну что ж, мы дошли до самой популярной локации Пенанга. Скажу вам так. Прикольно, завораживающе, очень атмосферно, потому что здесь еще туманно. Вот. Пиццерики, естественно, огромных размеров. И очень много туристов. Ну, не так много, как мы боялись, но достаточно. Вот. В целом, очень прикольно. Думаю, раз в жизни стоит на это все. Очень красиво, ну как будто в фильме каком-то. Что такая музыка идет? Красиво на пляже, потому что мы успели прям вот под конец заката подойти. Вот так вот он выглядит сзади. Вот. И мы снимали красивые видео. Сейчас пойдем купаться. Такой вот сегодня день. Так вот сегодня красиво, прикольно, классно. Вот, сегодня у нас предпоследний полный день во Вьетнаме. Так вот мы сегодня романтично ужинаем у бассейна. Приятного аппетита. Потом пойдем спать. Устали очень сильно сегодня. Всем привет! Сегодня у нас крайний день. Мы находимся в заведении Bikini Bottom и будем здесь пробовать бургер. Как он называется? Крабсбургер. Крабсбургер почти что. Это Bikini Bottom бургер. Довольно вкусно. Тут все в нереально маленьком размере. Тут довольно вкусно, но порции очень маленькие. Но в принципе мы поели на 3500 примерно. Вот. За такую цену, наверное, неплохие порции. Вот. Но лучше бы
сразу как будто бы сделали бы побольше. Не знаю, может у них такой маркетинг. Приехали в магазин корейской косметики. Сейчас будем исследовать здесь рынок корейской косметики. Насколько сказала нам ChatGPT, здесь именно оригинальная продукция. Я сегодня выгуливаю свои новые политухи. Они очень удобные. Посмотрите, в каком красивом ресторане мы сегодня ужинаем. Это еще и ресторан индийской кухни. Вот такой вот здесь вид. Очень много народу на Майки-Бич. Очень много народу. Он еще хотел сегодня здесь купаться. В общем, мы, к сожалению, ушли с этого ресторана, хоть он и очень красивый, но тут супер шумно из-за того, что шла стройка. Прям в этом же ресторане шла стройка. Вот, поэтому мы решили выбрать что-то другое. Пересели в такой вот ресторанчик. Тут уже побольше людей, он весь заполненный. Надеемся, здесь вкусно. В этом ресторане очень вкусная матча. И в целом еда очень вкусная, пицца. Вот, так что я адрес оставлю. Заходите сюда, если будете в Пенанге.